すご,ごい。 Видели по сегодняшней игре, что Волчевская сталь хоть и имела 15 очей, но квалифицированная команда, располагающая рядом исполнителей высокого класса. И, наверное, у них тоже было желание сегодня на мажорной ноте закончить сезон и приблизиться, набрав три очка, приблизиться уйти от зоны вылета. Мы тоже э, с, ну, смотрели на таблицу, тоже при их удачном раскладе, знали, что можем занять пятое место. Поэтому ребята старались, выполнили установку. Ну, конечно, на игру сказал, сказались погодные условия и качество поля, но... То, что мы просили от них, они выполнили, строго сыграли в обороне. Хотя начало второго тайма было два момента, устали. Хорошо, что Волонец сыграл, удачно выручил команду. Ну, а потом Дима забил Хлебос. Хотя игра была равная. Ну, понятно, что хозяева имели какое-то территориальное преимущество. Но во всяком случае, нам, будем говорить, повезло больше сегодня. Вы же понимаете, на тот момент выглядел лучше Хабленко, отдавали ему предпочтение. Сейчас Леша сыграл за сборную, получил травму. Ну, вы знаете, у нас принцип такой, что кто лучше выглядит на сегодняшний момент, тот и играет. Тот же Хлебас, дай бог, чтобы он прогрессировал дальше. Видите, пять мячей забил, за сборную забил. Так что, так что мы рады, и тот же Хабленко. Мы никого не сбрасываем с счетом, на всех надеемся. И надеемся, что каждый человек, который находится на, на лавочке запасных или выходит на футбольное поле, он только усилит игру нашей команды.